Здравствуйте, мои дорогие! Я снова рада видеть вас на своем канале. Ну что, девчоночки, сегодня новый урок. Поехали! Итак, сегодня у нас коррекция для моей мамы. Вы очень любите мамины руки у меня на канале, поэтому сегодня поехали, будем делать коррекцию ей. Как вы видите, ногтям здесь у нас практически 2 месяца. Они очень сильно отросли, но тем не менее все ноготочки на месте. Поскольку мама моя привыкла носить длинные ногти, такая длина для нее минимальная, поэтому она с этой длиной ходит просто замечательно. Кстати, вот эту руку, если вы помните, мы делали со светящимися пигментами, и мама сказала, что они ей не подходят, они ее бесят. Хотя другие мои клиентки замечательно на них реагируют и очень их любят. Но это уже вкусовые пристрастия каждой отдельной клиентки. Итак, придаем форму свободному краю. В данном случае знаем, что у мамы у моей вниз растущие ногти, и ей нужно каждый раз их очень сильно поднимать. И плюс к этому мы с ней задумали аквариумный дизайн на этой руке, поэтому материал нам нужно снять практически в ноль, для того, чтобы было место, куда заложить аквариум. Далее по стандартной схеме поднимаем кутикулу, отодвигаем, убираем птериги, потому что если плохо уберем, у нас пойдут отслойки. И в этом случае ноготочек у нас полностью готов. Далее праймер, базовый гель, все как обычно. Кутикулу отрезать будем после. Начинаем формировать наш аквариум. Защищаем натуральный ноготь при помощи слоя прозрачного материала. Мы дальше будем прокладывать цветные гель-лаки. И потом, когда нам нужно будет делать коррекцию, нам нужно будет спилить цвет, если мы захотим сменить аквариум. Для того, чтобы цвет можно было спилить безболезненно и не пилить при этом по ногтю, именно для этих целей я и прокладываю вот этот вот слой прозрачного материала. То есть я спиливаю цвет, а на ноготочке у меня остается еще слой прозрачки, который его защищает. Далее красными оттенками набрасываем для себя подфановок для нашего аквариума. И вот в этом месте мне потом очень многие писали, что у нас получился новогодний дизайн. Все именно из-за сочетания с красным оттенком. Если бы мы взяли какой-то другой, тот же зеленый, желтый, коричневый, то вот такого вот новогоднего ощущения у нас бы не получилось. Ну а с другой стороны, почему бы и нет, аквариум в любом случае от этого не проигрывает. Теперь начинаем располагать элементы нашего дизайна. Вот такие вот штучки мы с вами уже в одной из распаковок, я вам показывала, что я заказала такие фрагменты от часов. Мы с вами делали уже дизайн на моих руках с этими элементами, и сегодня будем делать на маме. На самом деле здесь запчастей от часов хватит буквально еще на всю мою оставшуюся жизнь, еще внукам останется. Как вы знаете, эти все детальки, эти все элементики я заказала на Алиэкспрессе. Кстати, дизайны ногтей я там заказываю довольно-таки часто. Всякие разные блесточки, камифубики, всякие штучки, вот такие вот запчастюшки, стразики для ногтей. То есть это те штуки, которые я оттуда беру регулярно. И как вы обратили внимание, располагала я все эти элементы в жидкий гель, который не просушила. То есть я нанесла прозрачку, в нее намыла цветного покрытия, в эту же непросушенную прозрачку расположила свои элементы, просушила, и теперь на тоненькие капельки прозрачного геля располагаю камифубики. Опять же, я их приобрела на Алиэкспрессе, ссылочки найдете в описании. Далее на тот же самый непросушенный слой материала будем выкладывать еще дополнительные дизайнерские штучки. Кстати, китайцы очень интересный народ. Такое впечатление, что они напихали в коробку кучу цветного мусора, продали нам как дизайнерское решение. И, кстати, что самое интересное, смотрится этот мусор в дизайне просто потрясающе. Итак, мы с вами определили, что на Алиэкспрессе есть довольно много интересных дизайнерских штучек.
Я более чем уверена, что у каждой из вас раздел Алиэкспресса «Дизайн ногтей» — это любимый раздел, и новинки там вы отсматриваете регулярно. Но многие не знают, что можно пользоваться кэшбэком на Алиэкспрессе, а я вот пользуюсь давно и хочу вам об этом рассказать. Что такое кэшбэк? Он вас ни к чему совершенно не обязывает. То есть вы не обязаны ничего покупать, вы не обязаны делать какие-то дополнительные покупки, но в то же время за каждую покупку, которую вы будете совершать, вам будет возвращаться приятненький бонус. Денежка будет возвращаться на ваш счет, и вы сможете ее потом замечательно потратить в том же Алиэкспрессе или еще в куче магазинов. Кстати, выбор магазинов просто безумный. Половину из этих магазинов, которые есть в Smart Sale, я просто не знаю, первый раз в лицо вижу. Но кто-то ими пользуется, для кого-то это, наверное, любимые магазины. Итак, для телефона устанавливаем приложение Smart Sale. На компьютере просто открываем в браузере страничку, переходим на сайт магазина и совершаем наши покупки. Цены ничем не отличаются. Те же самые цены, которые находятся на обычном Алиэкспрессе, они же светятся и здесь. После того, как оформили покупочку, забили корзиночку, оплатили наш заказ, после того, как мы его получим, нам вернется небольшой процент. Вот это единственная, конечно, проблема. Нам нужно подтвердить получение заказа, и тогда кэшбэк вернется. То есть для этого нам нужно будет много довольно-таки времени. Но, тем не менее, все равно какая-то лишняя копеечка, которая падает на ваш счет, это тоже приятно. А если вы этот заказ не получили, то вы оспариваете его непосредственно в Алиэкспрессе, и Алиэкспресс возвращает вам деньги. То есть никто ничего не теряет. В общем, рекомендую, ссылочки, как обычно, в описании. Мы же с вами продолжим создавать наши дизайны. Итак, далее нам необходимо сделать покрытие на основных наших ноготочках. То есть выровнять поверхность, сделать моделирующий слой. Этот пальчик, видите, мы немножечко пальчик запачкали об дизайн, но ничего страшного в этом нет. И, конечно же, нам нужно запечатать наш аквариум. Вот лучше всего для перекрытия аквариумов подходят материалы средней вязкости, которые заливаются между элементами дизайнов и хорошенечко их покрывают. Теперь остался самый минимум. Все это безобразие опилить, привести в порядок, покрыть финишем, добавить небольшую прорисовку. В принципе, на этом все готово. Даже при опиле смотрите, как красиво смотрятся наши элементы. Очень здорово. Кстати, вот эти штуки пилятся очень замечательно, совершенно не мешают при опиле. И в матовом варианте этот дизайн тоже будет смотреться потрясающе интересно. Собираем форму наших ноготков. Если вы еще не видели схему опила формы миндаль, посмотрите, у меня на канале обязательно имеется. Ссылочка или подсказочка будет где-то на экране, будет подсказочка, ссылочка будет в описании. В общем, все для того, чтобы вы совершенно не напрягались, но на самом деле вбейте в поисковике схема опила, вам выйдет. Есть и схема опила миндаля, и квадрата, все есть на канале уже, все, чтобы вам было хорошо. Согласно этой схеме собираем ноготочек в кучку, получаем красивый дизайн. Нам останется только покрыть наши ноготки, конечно, добавить прорисовку. Итак, мы сделали маникюр, отрезали кутикулу и понимаем, что после среза кутикулы у нас получается еще полсантиметра непрокрашенного слоя на аквариумном дизайне. Но ничего страшного, мы возьмем те же самые цвета, которые мы использовали в аквариуме, и просто доведем ими наш фон до кутикулы. Остальные пальчики покрываем одним из тех тонов, которым мы делали аквариум. Вот такой вот красивый терракотовый оттенок. Мы с вами его уже использовали. И да, он терракотовый, он кирпичный, он очень интересный.
На пальчиках с дизайном, как я и говорила, необходимо будет довести наш фон до кутикулы хотя бы впритык. Я не очень люблю запихивать материалы в под кутикулу, но впритык к кутикуле довести нужно, потому что уже сейчас это смотрится, как будто это отросшая коррекция. Это особенность маминых ручек, у нее очень активная кутикула, очень сильно нарастает, поэтому всегда, когда ей отрезаешь всю эту бахрому, получается такое впечатление, как будто коррекцию надо делать заново. Тем временем мы добавляем росписи на наших часиках, поскольку это часы, поскольку у нас механизмы часов, то, соответственно, ничего логичнее, чем циферблат часов, сюда придумать просто невозможно. Поэтому добавляем циферки с циферблата часов, получаем новогодние ногти. Ну вот как-то так. Почему-то у всех часы, циферблаты, циферки от циферблатов ассоциируются только с Новым годом и никак иначе. Поэтому, девочки, вот вам в сентябре готовый новогодний дизайн, который можно спокойненько отработать, спокойненько к нему приноровиться, и к Новому году у вас будет уже полностью отработанный дизайн для ваших клиентов. Ну а теперь самое волшебное перекрытие аквариума финишным покрытием. Очень здорово все это выглядит, и вообще аквариум получился потрясающе красивый. Надеюсь, вам сегодня со мной понравилось. Надеюсь, вам было интересно, было полезно. Вы узнали для себя что-нибудь новенькое. Вы почерпнули какие-нибудь нюансы. Не забыли подписаться на канал, не забыли посмотреть ссылочки в описании. Я вас всех люблю, целую. Всем до новых встреч. Пока.